где будут непосредственно находиться эти темчасовые споруды. Есть один артистип, это внешний вид под дерево, то есть фальш-брус. Вопрос по электричеству на этот год мы не закрываем, потому что тут была и наша вина, и вина в том числе НКРЭ, то есть на сегодняшний день такие мощности которые мы запростили. Насколько, насколько цены. я помню, цены, цены еще нет, там вторая или третья категория споживачей является. На этой территории, на пляже, на 100-метровке, там должны быть туалеты. То есть не те э, ср, многоточия, которые спрятаны в этом и которые ну, используют персонал. А туалет, который, он почти на первой линии. Куда тот клиент, покупатель риск, который к нам приехал, может зайти, ну, не испугал, не испугаться, а, в принципе, сделать то, что он должен сделать, то, что он хочет. Я вижу, чтобы пропорционально на количество споруд люди несли нагрузку эту благоустрое. мы будем заключать договор, то есть договор будет заключаться на несколько лет, то есть предприниматель будет укладывается тротуарная плитка под темчасовой спорудой и плюс напротив себя тротуарная это дорожка дорога в этом споруду предприниматель под нашим чутким руководством имеет внешний вид, архистиль э, строит под нашим руководством, под руководством архитектора. В случае, если предприниматель отработал какое-либо время и его не устраивает э, условия иные еще обстоятельства сложились у него. Он вправе забрать эту томчасовую споруду, покинуть эту территорию, на это место станет, дай Бог, кто-либо иной. То есть, элементы благоверия, вот, актуальная плитка, дорожка, это все остается. Это остается собственность громады, села, счастливцев, егерического орка, следующий пророков. залезли в сроки, сегодня уже у нас 10 апреля, сегодня 10 апреля, а, мы только собираемся, должны были собираться в январе в феврале, то в том числе это благодаря оперативности, в кавычках, КП Макс Инвест и непосредственно вашей оперативности, то есть тех собственников этих тенчасовых споруд, вальков, проще говоря, которые убирались, не знаю, нас на сегодняшний момент там еще все равно остались две споруды которые происходят не по плану а вот это не соответствует тому стилю который там должен быть в принципе а ага. хотел бы посмотреть рот сейчас по пляжу по пляжу пять часов у нас стоят спиной плотную прижимаются к западной части ну, пляжа, поверхности, чтобы вы понимали. Как, как, как раньше было, что вот скоро этот кафе туда в море угодит, то есть такого не будет. Они прижимаются максимально на запад и располагаются там. Э -э, снизь, с нижней части сейчас там будет дорога. Э -э, подвоз товара будет снизу. Машины выезжать, автобусы наверх не будут на пляж. Они будут стоять или внизу, или вот та часть, которая у нас есть возле курочки, Курдигинова, кто сориентировался, где пограничник, это территория у нас по есть. Может, Можно если, что -то, что то То есть наверх мои машины пускать не будет. По поводу воды там бы пресловутые. По у кого есть желание или нет желания уже не будет места, есть возможность встать в воду. Вот воду нужно отсыпать. В зависимости от глубины и того объема, который будет сыпаться, будет и условия. Это будет все растянуто на я имею в виду, затраты по цифру предпринимателям, будут зачтены. Э, и коллеги сейчас скажут при каких условиях, э, в счет арендной платы. То есть там есть места, куда нужно достаточно много всыпать грунта, это будет стоить очень круглую сумму, то есть деньги немалые человек, мы с человеком заключаем договор, он гарантированно там стоит 3-4 года. Просто это речь идет о, той части там, где метр располагается, там, то ли рыли раньше, там губока, Это западная часть где пограничника, там помечи, там раньше отсыпали. Что еще хочу сказать? Ну, я думаю, наша Обязанность будет на следующий год, я уже думаю, точно, что должно быть электричество. Хотя бы вы, чтобы вы понимали, за электричество за тех условиях мы можем отдать полмиллиона. Даже если нам сегодня придут тех условий, мы сегодня с бюджета не дадим полмиллиона просто. Потому что у нас достаточно большой перечень объектов, которые строятся или которые можно предочередно закрыть по совету. Но, я так понимаю, часть средств будет коммунального предприятия, после это до его ну и по осени мы уже сможем э, 20 дней из бюджета э, помочь, чтобы у нас на этой территории был свой след, и мы не зависели вот, э, э, прямо, прямо, от Гурама и еще от индекса субъектов. Потому что когда ты зависишь, начинаются набираться какие-то условия,